Приготовились. Начали. Что делать, Фауст? Таков вам положен предел, его ж никто не приступает. Вся тварь разумная скучает, иной от лени, тот от дел. Кто верит, кто утратил веру, тот насладиться не успел, тот насладился через меру. И всяк зевает да живет, и всех вас гроб зевая ждет. Зевай ты. Сухая шутка. Найди мне способ как-нибудь рассеяться. Доволен, будь ты доказательством рассудка. В своем альбоме запиши. Fastidium est quies. Скука, отдохновение души. Я психолог. Вот наука. Скажи, когда ты не скучал? Подумай, поищи. Тогда ли, как над Вергилием дремал, а розки ум твой возбуждали? Тогда ли, как розами венчал ты благосклонных дев веселье и в буйстве шумном посвящал им пыл вечернего похмелья? Тогда ли, как погрузился ты в великодушные мечты в пучину темной науки? Но помнится тогда со скуки, как орликина из огня ты вызвал, наконец, меня. Я мелким бесом извивался, развеселить тебя старался. Возил и к ведьмам, и к духам. И что ж, все по пустякам. Желал ты славы и добился. Хотел влюбиться и влюбился. Ты с жизни взял, возможно, дань. А был ли счастлив? Перестань. Не расстравляй мне язвы тайны. В глубоком знании жизни нет. Я проклял знание ложный свет. Слава лучше случайно и неуловим. Мирская честь бессмысленна, как сон. Но есть прямое благо. Сочетание двух душ. Первое свидание, не правда ли? Но нельзя ли узнать, кого изволишь поминать? Не Гретхен ли? О, сон чудесный. О пламя чистой любви. Там, там, где тень, где шум древесный, где сладкозвонкие струи, там на груди ее прелестный покоя томную главу, я счастлив был. Творец небесный, ты бредишь, Фауст, наяву. Услужливым воспоминанием себя обманываешь ты. Не я тебе своим старанием доставил чудо красоты. И в час полуночи глубокой с тобой свел ее. Тогда плодами своего труда я забавлялся одинокой. Как вы вдвоем. Все помню я. Когда красавица твоя была в восторге, в упоении, ты беспокойной душой уж погружался в размышления. А доказали мы с тобой, что размышления скуки семя. И знаешь ли, философ мой, что думал ты в такое время, когда не думает никто? Сказать ли? Говори. Ну что? Ты думал? Агнец мой послушный. Агнец мой послушный. Как жадно я тебя желал. Как жадно я тебя желал. Как хитро в деве простодушный. Как хитро в деве простодушный. Я грезы сердца возмущал.
любви невольной, бескорыстной, невинно предалась она. Что ж, грудь моя теперь полна тоской и скукой ненавистной. На жертву прихоти моей лежу, упившись наслаждением с неодолимым отвращением. Так, безрасчетный дуралей, вообще решась на злое дело, зарезав нищего в лесу, бронит ободранное тело. Так на продажную красу насытясь ею торопливо, разврат косится боязливо. Потом из этого всего одно ты вывел в заключение... Закройся, адское творенье! Беги от взора моего! Изволь. Задай лишь мне задачу. Без дела, знаешь, от тебя не смею отлучаться я. Я даром времени не трачу. Что там белеет? Говори. Корабль испанский, трехмачтовый, пристать в Голландии готовый. На нем мерзавцев 3 сотни. 2 обезьяны, бочки злата, да груз богатый шоколада. Да модная болезнь, она недавно вам подарена. Все утопить. Сейчас